Виря! Похоже, это все. Время истекло. И они побежали забивать еще. Не слишком ли, ребята? Отжечься можно, 3-3 атака, выбей вал, кричит Егоров, выбейте вал, кричат все, а игра продолжится, что ты делаешь? Мяч еще в игре. Заброс вперед. Давыд не справляется. Скидка. Момент может возникнуть. Вот он момент. Удар. И это угловой продолжается. Угловой играть в футбол. Угловой играть в футбол. Тришин увидел. Можно было выбить мяч и поднять трофей. Так, внимание, подача, возможно, последний эпизод. В сторону Шеблякова. Момент для удара. Гол!